Если вдруг пришла беда, если помощь вам нужна, знайте, есть пожарный тот, что на выручку придет. Скорее пропусти, ведь это Сэм, на вызов он спешит. Пожарный Сэм — это наш герой, живет по соседству с тобой. Пожарный Сэм. Сигнализация с сюрпризом. О, спасибо, Сэм. Мне будет спокойней с пожарной сигнализацией. Пожалуйста, делись. Осталось ее проверить, и можно ехать. Норман, ну сколько же можно? Играй с мячиком на улице. Не могу, снаружи слишком ветрено. Сэм, сюда. Пожар! Пожар! Успокойся, Делис. Это просто проверка. В случае пожара разбейте стекло, но только если будет пожар. Норман, на улицу! Кыш! О, от этого мяча одни неприятности, так и знала. Слишком ветрено, чтобы играть на улице. Норман Прайс обходит нападающего. Хитрым финтом обманывать полузащитника. Будет ли гол? Он бьет! Ну и дела. О, пожар в магазине Делис. Пожар в супермаркете Кэт Прайса. Быстрее туда! Вдруг сработало само по себе. Я не вижу дыма. И гарью не пахнет. Я не детектив, но, думаю, сигнал сработал не сам по себе. То есть Норман хулиган. Кажется, кто-то устроил беспорядок. Да, думаю, это чайки. Наверное, они были голодные. А может, это лиса? Я нашел лисью нору рядом с горно-спасательной службой. О, обожаю лисиц. Они такие, красивые. Она без ума от животных, просто без ума. Ну и что? Я тоже. Ты не видела мой мяч, мам? Я его спрятала, и думаю, ты знаешь почему. Почему? Что? Что я такого сделал? Ты включил пожарную сигнализацию. Нет, это не я. Норман Прайс. Правда, мам, поверь. Сигнализация неисправна. С новыми вещами всегда так. Ну, иногда, да. Я уверен, что она снова сработает сама. И ты поймешь, что я ни при чем. Может быть, это убедит маму вернуть мне мяч? Опять пожар в супермаркете Делис? Но я же говорил, что она неисправна. Могу я получить свой мяч? Сигнализация исправна, Норман, и ты это знаешь.
Ты включил ее специально. А, это неправда! Знаешь историю о мальчике, кричавшем «Волк»? Нет, а что? Она о мальчике, который притворялся, что видит волка. Он кричал «На помощь, волк!» Все жители деревни прибегали ему на помощь. И тогда мальчик со смехом говорил «Шутка, я вас обманул». А потом что было? Однажды пришел настоящий волк, и мальчик закричал «На помощь, волк!» Но на этот раз ему никто не поверил и не пришел на помощь. Так волк его что, съел? Так говорят. Все равно это не я. Ладно, нам нужно возвращаться на станцию. До встречи, Делис. Норман, куда это ты собрался? Ты наказан. Иди в комнату. О, какая красивая. Эй, ты! Кыш! Уходи! О, Чарли! Я хотела подружиться с ней. Я этого не знал. А. Это ты там шумишь, Норман? Нет, не я. Волк! Это волк! Мама! Только не бойся, Норман. Я позвоню пожарному Сэму. Норман, подними телефон. Не могу, мама! Он меня съест! Тогда включи сигнализацию. Пожара нет, но мы в беде. Разбей стекло. Но как, мама? Я не дотянусь до него! Не знаю. Брось что-нибудь. Вот если бы у меня был мяч, я бы смог! Возьми его. Он за прилавком. О! Ладно, сделаю, что смогу. Но у меня только одна попытка. Это сообщение из супермаркета Делис. Снова. Уверен, еще одна ложная тревога. Норман Прайс перешел границу. О, мама! Сэм не приедет к нам. Он решил, что я снова хитрю, и меня съедят, как мальчика из той истории с волком. Нас обоих. Ты прости меня, мама! Это все из-за меня. Я включил сигнализацию. Я просто хотел вернуть мой мяч. О, Норман. Это Сэм! Это Сэм! Осторожно, мы упадем. Так, Норман Прайс, с нас хватит. Что вы там делаете? У нас в магазине волк. Вон, он за прилавком. Честно, мы не притворяемся. Это не волк, это лиса. И, кажется, поранилась. О, бедняжка. Неси захват, Элвис. О, Сэм, я так испугался. Я думал, вы не приедете. Мы всегда реагируем на вызов, Норман. Даже если считаем, что он ложный. Не бойся, мы не обидим тебя, малышка. Вот. Забинтую ей заднюю лапку, и скоро все будет в порядке. Сэм, Да, Норман? ты уж прости меня, пожалуйста. Я специально включил сигнализацию. Да, я знаю. Но ты молодец, что признался. Пока, Норман. Вряд ли Норман сделает что-то подобное в ближайшее время. Узнаем, сколько он выдержит. Фильм озвучен по заказу ЗАО «Первый канал», Всемирная сеть. Скорее пропусти, ведь это Сэм, на вызов он спешит. Пожарный Сэм — это наш герой, живет по соседству с тобой.